объективности потому что ну, меня очень сильно возмутило это вот заявление: Спасибо э, Латвийской Республике и их визиту Генеральной прокуратуры. Но после того вот этого скандала я немножко вник в эту ситуацию более подробно. Объясните. Э, а все оказалось достаточно очень просто. Потому что рассказывали прокуроры Генеральной прокуратуры Латвии, как они приезжали в Украину в 2015 году, еще весной того 2015 прошлого года, полтора года назад приезжали и говорят, товарищи, вот у вас вот деньги, это деньги Арбузова, там Курченко, там и их членов их шайки большой, возьмите. И что в итоге? Вместо того, чтобы получать внятные процессуальные действия, внятные объяснения, внятные запросы, они не говорили даже о, о приговорах суда. Он просто да, давайте сотрудничать с следствием. Нет, нет, да, нет, аргументы, нет. да. Сотрудничать с следствием, коммуницировать вместе. Получали какие-то смешные отписки. Это к вопросу возвращается в том, что кто виноват. Там, генеральный прокурор друзья, давайте говорить правду. У любого, когда мы говорим о вопросе ответственности, ответственность всегда должна иметь фамилию, имя и отчество, mm -hmm. да? Безусловно, можно всех собак повесить на Махницкого, который не расследовал э, уголовные дела и Генеральная прокуратура не расследовала уголовные дела по горячим седам, много времени утрачено. Можно все сваливать на Ерему, можно все но сваливать на Шокина. Но э, кроме их Шокина есть еще и соответствующая команда, и есть соответствующая структура. И в данном случае, в данном конкретном случае, я просто напросто посмотрел в интернете, я посмотрел, мне не адвокатов, других экспертов, которые просто открыто и напросто говорят, а кто ответственный сегодня тогда был, и кто сегодня господин Енин, я помню, когда назначала его Луценко на должность заместителя генерального прокурора именно по коммуникации с международно-правовыми институциями, сколько было скепсиса по этому поводу, что ничего не будет, что якобы какой-то очередной кумизм, все пропало, зрада, и бери, и бери чемоданы и уезжай. А, а в итоге, что мы видим на сегодня, двинулся процесс с мертвой точки. А в 2015 году звезда телекана, Виталий Касько, дай бог ему здоровья, но... Ну, товарищ, но за, это, тоже вспомним, да. но за это что да. же нужно ответить? Потому что в 2015 году он был заместителем генерального прокурора и его прямой непосредственной обязанностью, и соответствующее управление под ним было, и соответствующий департамент ну, генеральной прокуратуры Игорь, подожди, за все, что Давайте у нас, товарищ, я хочу слово сейчас Николаю дать. За то, что, безусловно, несет ответственность генеральный прокурор первого лица, это, это понятно, но... Поняли, в любом Максим, случае, не повторяйте вашу мысль. Случае, мы ее Должна услышали. быть солидарная ответственность, и я считаю, что должны этими вопросами заниматься и, и Набу в том числе.